Костерок. Катя жарит лепешку. Сильно на огонь не ложь. Кать, поднимай в сторону, убери. Пусть рядышком лучше. Вот, сало уже пожарили. Вот так замечательно сидим. Сейчас взяли котелок небольшой. Да, замечательно сидим. Вот она, но. Самое главное, блогера забыл. Катя. Катя в деле. Вот на такой фаришке, да? Давай я. Ну все, хорош, потом ты. Ты лепешку, все снимай, хватит. Снимать? Снимай с палки. Она горячая. Давай палку неси сюда. Я. Что она не горячая, держи. Дуй и кушай. Ох, она сейчас с корочкой. А, вкус детства. Ну вот, мой первый утренний улов. Щучка на хапугу. И такой вот хороший чебак на иконку 30-ю. Вон поплавок мой. Хапуга там сейчас снимать. Фиговина вон какая ползет. Надо текать, так сказать. Удочки сматывать. Ветер поменялся, как раз ее сюда тянет. Успеть бы собраться. Все, доча домой зовет. Все, выгреб на берег. Вот в хапугу. Какой хороший чебак попадается.